Здравствуйте, уважаемые пассажиры рейса UT-448 авиакомпании UTair. Представляю вам первый в мире обзор коляски на высоте примерно 10 тысяч метров над уровнем моря. А презентовать я вам буду одну из самых компактных и легких колясок в мире – коляску на Avito Vero. При всей своей компактности коляска имеет регулируемую спинку, которая регулируется на любую удобную высоту от лежачего до сидячего положения. Оснащена коляска удобным ножным тормозом и поворотными колесами, передними колесами, которые вращаются на 360 градусов. И как видите, коляску можно без проблем брать на борт самолета в качестве ручной клади. По лучшей цене легкие коляски.